в роду расширении. Thank you. Look, look. A pulado, колонку пришлось таким способом э -э, открыть сам гидрант ключом и забрать воду машины потому что колонка не становится сам шток смещен в бок. ну и плюс еще была бы вот эта красная машина пришлось отталкивать эту машину командир отделения ДПРЧ-9 Деца Валерий Андреевич на оперативно-координационный центр главного управления государственной службы по чрезвычайным ситуациям в Одесской области поступило сообщение о возгорании кафе Султан по адресу проспект Академика Глушко 17А. По прибытию подразделений было установлено, что открытым пламенем произошло возгорание как закрытой части, так и открытой части кафе на общей площади около 200 метров квадратных. Был объявлен повышенный номер вызова. Вследствие сильного ветра, сложных погодных условий, а также неисправности ближайших водоисточников, была угроза распространения на соседние жилые здания. Несмотря на тяжелые погодные условия, а также отсутствие исправных водоисточников, в кратчайшие сроки пожар был локализован а впоследствии и ликвидирован. Также пожарно-спасательные подразделения предотвратили угрозу взрыва в спальном районе города Одессы, так как из кафе вынесли, из горящего кафе вынесли три газовых баллона с пропан-бутаном. В настоящий момент причина возгорания устанавливается, убыток также устанавливается. Погибших и пострадавших в результате пожара нет начальник управления реагирования на чрезвычайные ситуации, главное управление государственной службы по чрезвычайным ситуациям в Одесской области, подполковник службы гражданской защиты Крицкий Александр Иванович.